Уважаемые друзья, мы депутаты Смелянского городского совета, представляющие 68-тысячную территориальную общину города Смело, обращаемся к вам со словами надежды, что в это сложное и тревожное время вы услышите наш голос и донесете его до жителей вашего города. Украина и Россия – это не просто соседние народы, это, это народы-братья. Когда идет речь о русских и украинцах, то оно приобретает особый смысл. Веками наши народы жили рядом, вместе растили детей, вместе строили дома, вместе защищали свою землю. Никогда в сознании украинцев не было ощущения враждебности по отношению к русским людям, а в свою очередь русские люди считали украинцев своими братьями. Вот уже 20 лет мы живем в независимой Украине. Все эти годы шел болезненный процесс строительства государства, формирования украинской политической нации. Но какие бы трудности ни случались, все конфликты в Украине всегда решались мирным путем. Путем поиска компромиссов, путем диалога. И это неудивительно, ведь Украина многонациональная страна, где бок о проживают украинцы, русские, белорусы, поляки, евреи, крымские татары и другие народы, которые считают эту страну своей родиной. Сейчас наступил черный период в нашей истории. Волей судьбы во главе нашего государства был человек, для которого, как оказалось, Украина была только местом для зарабатывания денег, а ее народ – средством для приумножения его капитала. Как показали последние события, для этого человека не было ничего святого. Во имя сохранения своей власти он пошел на применение насилия и совершил кровавое преступление против своего народа. Украинцы восстали против коррумпированного режима Януковича и, спасаясь от народного гнева, он бежал из страны. Гражданам Украины предоставилась возможность увидеть сказочные дворцы, построенные им за счет собственного народа, брошенные во время бегства, бесценные раритеты. Чего только стоит найденная в его царском дворце в Межигорье книга первопечатника Ивана Федорова «Апостол», изданная в Львове в 1574 году, которую он, он присвоил себе. Сегодня он прячется от ответственности и в попытке оправдаться за совершенные преступления рассказывает не полиции, о а фашистах и бандеровцев, якобы захватившие Киев и коричневой чуме, якобы расползающейся по Украине. Этот человек распространяет чудовищную ложь о стране, которая когда-то избрала его президентом и о людях, доверившим ему свою судьбу. Уважаемые друзья, мы хотим, чтобы вы знали, гражданами Украины, стоявшими в течение последних трех месяцев на Евромайдане в Киеве и на Евромайданах других, других городов, двигало желание жить в демократическом, правовом, цивилизованном государстве, в котором нет места коррупции, произвола чиновников, где соблюдаются и уважаются права человека. Экс-глава украинского государства пытается втянуть Российскую Федерацию во внутренний политический конфликт в нашей стране, надеясь, что российские граждане помогут ему вернуться в президентское кресло, которое он бросил при побеге. И к нашему большому удивлению и к сожалению, российское руководство поверило словам этого человека и приняло решение об использовании российских войск на территории Украины. Уважаемые друзья, на сегодняшний день руководством Российской Федерации окончательное решение об этом еще не принято. Речь пока идет только о возможности военного вмешательства. Пока не поздно. Мы вместе с вами можем остановить войну, которая стучится к нам в дверь. Мы призываем вас обратиться к руководству вашего государства и с просьбой не втягиваться во внутриполитический конфликт в Украине. Мы уверены в том, что Украина преодолеет последствия этого сложного периода своей истории. В нашей стране будет мир и спокойствие. И мы, как и до этого, будем развивать с вами партнерские отношения, как на уровне наших государств, так и на уровне наших территориальных обществ. С уважением, депутаты Смиренского городского совета. Это обращение было отправлено в наши города по и в бумажном варианте, и по электронной почте. Надеемся, что они услышат нас и распространят это среди жителей своих городов.